Мы снова не спим, пока весь город спит. Я знаю одно, наше время летит. Звук поставим на всю. Соседи не спят, под нами внизу. Реклама на Авторадио. 707-7909. Код города 499. Я, кстати, ребят, забыла с вами поздороваться. Всем привет, ребята, меня зовут Лизок Пушок, вы на моем канале, на канале Пушистик, вот. Вот, я опять приехала на дачу, кто смотрел вот эти два мои видоса, тот, понимает, наверное. Я, если честно, уже запуталась, вот, и знают они заранее, кто подписан на мой телеграм-канал, так что ссылочка будет в описании, вот. Мы, короче, приехали сюда на дачу, чтобы там разжечь костер, что-нибудь там поделать и так далее. Поотдыхать, короче, вот. Сегодня у меня понедельник, 8 мая, и завтра уже 9 мая. Я завтра, короче, знаете, пришла и ушла вообще. Просто ко мне тут зашли эти... Не, я рукожопик. Вот, просто поотдыхать. И завтра уже будет 9 мая, и я хочу куда-нибудь с мамой там сходить погулять, там, например, на Ривьеру, куда-нибудь погулять в город, в общем. Если у нас это все сложится, мы не заболеем, все будет нормально, я засниму видос. Вот. Так что ждем. Если получится, я обязательно сниму. Напишу я в Телеграме. Так что подписывайтесь, ссылочка будет в описании. Вот, оказывается, мама сходила без меня в магазин с моей сестрой. И даже меня не позвала. А моя сестра ответила: ну, чтобы ты весь магазин не скупила. Вот. Мы купили вот такой вот напиток. Манго Фреш. Шрек. Вот, тут внутри какие-то кубики непонятные, я ни разу не пробовала. Это либо газировка или не газировка, я не понимаю. Вот. И вот такой, как обычный сырок, но я, может быть, не хочу. Я хочу вот это попробовать, потому что я хочу узнать, это газировка или нет. Так, давайте как-нибудь я вас поставлю, чтобы было вам видно. Тут шарфы какие-то. Главное, чтобы не упало. Так вот, открываем вот этот напиток мы. Ну, как будто на газировку похоже. Так, открываем. Не, ну, если честно, сложно чуть-чуть открывать, но я сильная, как говорится. Блин, у меня обрызнулось. Давайте попробую я. Там какие-то кубики еще белые непонятные. Слушайте, я советую вам это покупать, кто любит манго, потому что это не газированный напиток, обычный просто напиток со вкусом манго. И в принципе все. Так что лайк за это ставлю. Ну а мы двигаемся дальше. Оказывается, ребята, на этот напиток там, оказывается, вот такие кубики. Это, оказывается, либо просто манго, кусочки манго, либо, похоже на маршмелки. Но это съедобное. Я думала, это лед или еще что-то. Странно. Короче, ребят, надо как-то вас поставить, потому что я в шоке. Я не знаю, как тут свет включить, конечно, ну ладно. Это, короче, роясь в старых вещах, которые я была, это, наверное, мне было 2 года. Почему они не могут либо сделать на тряпке, либо вот эту вот футболку выкинуть? Посмотрите, она мне даже не налезет, даже если бы я бы в 1 классе была, она бы мне вообще не налезла. Это, короче, роюсь, я тут пару вещичек взяла, возьму с собой домой.
Ну, пока что мы же не это, а когда мы уже поедем, я, может быть, сюда привезу. Я не знаю, почему не могут сделать на тряпке, я не понимаю. Вот такие новости. Сейчас, короче, мы уже пойдем через 5 минут разжигать костер, там, может быть, столик будем готовить, может быть, там сосиски пожарим, хлебушек. И, наверное, на этом мы будем ролик заканчивать. Подождите. Я попрошу маму, чтобы мы в Мак зашли, потому что я очень сильно хочу в Макдональдс зайти. Я уже неделю туда не ходила. А неделя это 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ой, какой я борщу. 7 дней я уже не ходила в Макдональдс. 7, ладно, 2 недели минимум. Когда я... я же не выкладывала, ладно, пофиг. Когда пост в ВК выкладывала. И что тут кофе зачем-то в ящике? Непонятно. Наверное, просто прячут от этого. Вот, мы уже сейчас пойдем костер делать. Не, ну я в шоке с той футболки. Я очень сильно еще хочу в Макдональдс зайти, потому что я хочу. Вы понимаете слово «хочу»? Хочу, значит, хочу. Ладно, двигаемся. Дальше двигаемся. Почему не двигается? Двигаемся дальше. Я как на Северный полюс собралась. Потому что я сейчас копалась там в своих вещах. Вот. Искала носки, потому что у меня носки вот такие синенькие. Вот такусенькие, тоненькие. И у меня ноги были холодные. Смотрите. 1 капюшон, 2 капюшон, 3 капюшон. Ну, шапка можно посчитать тоже за 4 капюшона. Вот. Надела я теплые штаны шерстяные. Такие носки я нашла тепленькие такие. Тоже шерстяные. И там еще мои. И кроссовочки такие побольше размер. Чуть-чуть. Ну, деревенские, короче, вот. Там уже, наверное, мама... Я хотела перчатки взять, но не стала брать, потому что это уже слишком. Вот. Сейчас мы пойдем... Господи, что с моим телефоном? Там уже костер. I keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, can take it on my heart, yeah. Ставим. Грохнется. Ну и ладно. Ребята, короче, наверное, на этой позитивной ноте я буду заканчивать этот ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Заходите на мой канал и смотрите мои предыдущие ролики, кто не посмотрел. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылочка, напоминаю, в описании. С вами была или был Лизок Пушок. Всем пока и до свидания. Арабская ночь, арабская ночь, арабская ночь, арабская ночь. Всем пока. Ой. Photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think